Нету. Значит, тогда будут, и, Нина, вы не, су... не, суевер... не суеверная, не... выходите, выходите. А Хорошо, так. Это вам. Это вам. А. Сестры, мы вас поздравляем с днем рождения, мы вас благословляем. Очень хотелось бы, чтобы вот то, то что у вас в сердцах, да, оно вот было явно видно. Вот то, что Бог положил эти мечты, какие-то пожелания, какие-то вот настрои, пусть это реально будет в вашей жизни. Вот э, обещание Божье, все, что Он пообещал, что вы носите в своем сердце, чтобы вы это увидели, пережили, получили, и при этом, чтобы еще больше наполнили царство Божье. Пусть крепость будет в теле здоровья, мечты в личной жизни, чтобы все решились. Все какие-то там неграды, что-то такое, пусть все уладится. И пусть на вас всегда будет слава Божья. Чем бы вы ни занимались в вашей жизни, чтобы все видели славу Божью на вашей жизни. И глядя на вас, люди воздавали Богу славу. Аминь. Аминь. Отец, я благословляю наших сестер. И я прошу, Господь, во имя Иисуса Христа благослови. Пусть откроются твои окна небесные и зальются благословения, да избытка, Господь, как ты сказал. Боже, пусть восполнятся их нужды, пусть решатся проблемы, пусть исцелятся тела, Господь. И пусть, Господь, слава Твоя будет на них постоянно во имя Иисуса Христа. И, Господь, помоги им войти в свое, то, что Ты для них приготовил во имя Иисуса Христа. Мы славу Тебе воздаем и хвалу во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Благословляю.